Salut tout le monde! Aujourd'hui, je voudrais lire un extrait du livre de Théophile Gautier «Le voyage en Russie». Всем привет! Сегодня я хотела бы прочитать отрывок из книги Тhéophile Gautier «Путешествие в Россию». Тhéophile Gautier – это писатель, классик французской литературы, который был в России дважды. Он посетил такие города, как Санкт-Петербург, Москва, Тверь и Нижний Новгород. В своей книге Тhéophile Gautier делится впечатлениями о русской жизни, зиме, достопримечательностях, а также о русской кухне, о чем я сейчас вам и прочитаю. Итак, Théophile Gautier, La cuisine. Avant de se mettre à table, les convives s'approchent d'un guéridon où sont placés du caviar, des filets de harengs marinés, des anchois, du fromage, des olives, des tranches de saucisson, du bœuf fumé de Hambourg et autres hors d'œuvre qu'on mange avec des petits pains pour s'ouvrir l'appétit. Предлог avant de. Устойчивое словосочетание se mettre à table. Les convives. Глагол s'approcher d'eux. Un guéridon. Où sont placés. Глагол être употребляется в третьем лице множественного числа sont. И глагол placer, в данном случае причастие глагола placer с s на конце. Перед тем, как сесть за стол, гости подходят к столику, где стоят, находятся. Далее через запятую идет перечисление. Du caviar, так как это продукт, то используется частичный артикль. Des filets de harengs marinés. Причастие marinés согласуется с существительным филе во множественном числе. Существительное de hareng употребляется без артикля, так как выступает в роли прилагательного. De hareng – селедочные. Des anchois. Du fromage. Des olives. Также ставится частичный артикль. Des tranches de saucisson. Saucisson стоит без артикля, так как выполняет роль прилагательного. Колбасная нарезка. Du bœuf fumé de Hambourg. Et autres hors d'œuvre. Hors d'œuvre не изменяется в числе. Относительное местоимение que вводит придаточное предложение и играет роль прямого дополнения, и также замещает существительное, обозначающее лицо или предмет. Que теряет на конце, если следующий за ним существительное начинается на гласную и ставится апостроф qu'on. Avec des petits pains. Pour s'ouvrir l'appétit. После предлога pour глагол употребляется в инфинитиве s'ouvrir. Avant de se mettre à table, les convives s'approchent d'un guéridon où sont placés du caviar, des filets de harengs marinés, des anchois, du fromage, des olives, des tranches de saucisson, du bœuf fumé de Hambourg et autres hors d'œuvre qu'on mange avec des petits pains pour s'ouvrir l'appétit. Le luncheon se fait debout et s'arrose de vermouth, de madère, d'eau-de-vie de Danzig, de cognac et de cumin, espèce d'anisette. Le luncheon. Se faire debout. Глагол faire имеет форму местоименного глагола se faire, совершаться. Debout – это наречие, на ногах стоя. Местоименный глагол s'arroser управляется предлогом de. Далее автор перечисляет названия напитков, которые стоят без артикля. De vermouth
de Madère, de Devis de Danzig, de cognac et de cumin. Espèce d'anisette. Le lanchon se fait debout et s'arrose de vermouth, de Madère, de Devis de Danzig, de cognac et de cumin, espèce d'anisette. Ланчин проходит стоя и сопровождается вермутом, Мадерой, данцигской водкой, коньяком и тмином, что-то вроде анисовой водки. Dans toutes les maisons, comme il faut, on mange à la française. Cependant, le goût national se fait jour par quelques détails caractéristiques. Dans toutes les maisons. Неопределенное прилагательное тут согласуется в роде и числе с существительным maison. Comme il faut. On mange. Неопределенное личное местоимение on употребляется с глаголом в третьем лице единственного числа, но переводится как третье лицо множественного числа. À la française. Cependant. Le goût national. Se faire jour par. Quelques détails caractéristiques. Dans toutes les maisons comme il faut, on mange à la française. Cependant, le goût national se fait jour par quelques détails caractéristiques. Во всех приличных домах едят на французский манер, хотя национальный вкус обнаруживается в некоторых характерных деталях. Ainsi, à côté du pain blanc, on sert une tranche de pain de seigle bien noir que les invités russes grignotent avec une sensualité visible. Adverbe, наречие. Ainsi. Предлог, à côté de. Du pain blanc. On sert. Une tranche de pain. De seigle, seigle rouge, de seigle ржаной. Bien noir, bien очень, noir черный. Относительное местоимение que вводит придаточное дополнение и стоит после того слова, которое оно определяет. Les invités russes. Глагол grignoter. Avec une sensualité visible. Ainsi, à côté du pain blanc, on sert une tranche de pain de seigle bien noir que les invités russes grignotent avec une sensualité visible. Итак, рядом с белым хлебом сервируют ломтик черного ржаного хлеба, который русские приглашенные откусывают с видимым удовольствием. Il paraît ceci de trouver fort bon des espèces de concombres marinés à l'eau de sel qu'on nomme engourtis et qui d'abord ne nous ont pas paru autrement délicieux. Paraître de. Aussi стоит между глаголом paraître и предлогом de, так как напрямую по смыслу относится к глаголу paraître. Trouver. Fort bon. Des espèces de concombres. Mariner согласовано в числе со словом concombre. À l'eau de sel.
qu'on nomme. Относительное местоимение «ки» употребляется в качестве подлежащего придаточного определительного предложения, замещая существительное. D'abord. Ne nous ont pas paru. Причастие прошедшего времени глагола paraître, paru, спрягается с глаголом avoir, который стоит в третьем лице множественного числа. Частички ne и pas указывают на отрицательную форму глагола. Ну – это косвенное дополнение местоимения. Autrement. Délicieux. Il paraît aussi de trouver fort bon des espèces de concombres marinés à l'eau de sel qu'on nomme огурцы et qui d'abord ne nous ont pas paru autrement délicieux. А также, кажется, они находят очень вкусными что-то вроде огурцов, маринованных в соленой воде, которые они называют огурцы, и которые сначала нам не показались наивкуснейшими. Au milieu du dîner, après avoir bu les grands crus de Bordeaux et le vin de champagne de la veuve Clicquot, qu'on ne trouve qu'en Russie, on prend du porter et surtout de kvass, espèce de bière locale faite de croûte de pain noir fermenté, au goût de laquelle il faut s'accoutumer. Au milieu de dîner masculin, мужского рода. Après avoir bu – это инфинитив пассе, который образуется с помощью предлога après, плюс инфинитив вспомогательного глагола, плюс причастие основного глагола и выражает действие, завершенное и предшествующее главному действию. Les grands crus de Bordeaux et le vin de Champagne de la veuve Clicquot. Qu'on ne trouve que, отрицание ne que. En Russie. On prend. Du porter. Et surtout de kvass. Espèce de играет роль неопределенного местоимения. Bière locale стоит без артикля, так как употребляется после неопределенного местоимения. Fait de играет роль прилагательного и согласуется в роде с существительным, которое оно определяет. Croûte de pain noir. Fermenté также согласуется в роде и числе со словом, которое оно определяет. Croûte fermentée. Au goût de laquelle. Laquelle – относительное местоимение, косвенное дополнение, которое стоит в придаточном предложении и замещает предмет, стоящий в главном предложении, в данном случае bière. Il faut. S'accoutumer. Au milieu du dîner, après avoir bu les grands crus de Bordeaux et le vin de champagne de la veuve Clicquot, qu'on ne trouve qu'en Russie, on prend du porter et surtout de kvass, espèce de bière locale faite de croûte de pain noir fermentée, au goût de laquelle il faut s'accoutumer. Посреди обеда, выпив знаменитые вина Бордо, шампанское вдова Клико, которые можно найти только в России, пьют портер и особенно квас, вид местного пива, сделанного на броженных корках черного хлеба, ко вкусу которого необходимо привыкнуть. Après un séjour de quelques mois, on finit par prendre goût aux огурцы, au kvass et au chi, le potage national russe. Après un séjour de quelques mois. On finit par.
Глагол finir переводится как заканчивать, но по-русски в данном тексте лучше сказать начали. Устойчивое словосочетание prendre goût à. Далее автор перечисляет aux огурцы, au квас et au щи. Le potage national russe. Après un séjour de quelques mois, on finit par prendre goût aux огурцы, au квас et au щи, le potage national russe. Спустя несколько месяцев пребывания мы наконец пристрастились к огурцам, квасу, щам, национальному русскому супу. En Russie, on mange des côtelettes de poulet. Ce mets est devenu à la mode depuis que l'empereur Nicolas en a goûté dans une petite auberge près de Tourjok et les a trouvées bonnes. En Russie, on mange des côtelettes de poulet. Poulet – цыпленок, но по-русски говорим куриные котлеты. Ce mets, слово «mais» неизменно стоит во множественном числе. Est devenu. Глагол devenir в passé composé спрягается с глаголом être. При части прошедшего времени глагола devenir – devenu. À la mode. Depuis que. L'empereur. Местоимение en заменяет прямое дополнение, выраженное существительным с неопределенным артиклем в утвердительном предложении, в данном случае des côtelettes. À goûter. Здесь не происходит согласование во времени и числе. Dans une petite auberge. Près de Tourjok. Les a trouvées bonnes. Les – это прямое дополнение, которое замещает des côtelettes, которые имеют женский род и стоят во множественном числе, поэтому происходит согласование, trouver принимает «es» на конце. En Russie, on mange des côtelettes de poulet. Ce mets est devenu à la mode depuis que l'empereur Nicolas en a goûté dans une petite auberge près de Tourjok et les a trouvées bonnes. В России едят куриные котлеты. Это блюдо стало модным после того, как император Николай попробовал их в постоялом дворе вблизи Торжка и нашел их вкусными. La recette en avait été donnée à l'hôtesse par un Français malheureux qui ne pouvait pas payer son écho et fit ainsi la fortune de cette femme. La recette. Местоимение en замещает слово des côtelettes, которое стоит в предыдущем предложении. Avait été donné. Это время плюс que parfait, которое выражает действие, предшествующее другому действию в прошлом. Образуется с помощью вспомогательного глагола avoir, который стоит в imparfait, avait, плюс participe passé при части прошедшего времени глагола être, était. И это страдательный залог, так как образуется с помощью глагола être плюс participe passé спрягаемого глагола donner. Était donné. При части глагола donner в страдательном залоге согласуются в роде и числе с подлежащим. La recette женского рода, поэтому на конце donner ставится e. À l'hôtesse. Предлог à указывает направление. Par un français. Предлог par показывает способ действия. Malheureux. Qui ne pouvait pas. Относительное местоимение qui замещает en français. Глагол pouvait стоит в imparfait, в длительном времени, которое не имеет ни начала, ни конца. Payer son écho. Fait ainsi. Глагол faire стоит в passé simple fit, который выражает законченное действие в прошлом. La fortune.
De cette femme. Предлог de выражает принадлежность. La recette en avait été donnée à l'hôtesse par un Français malheureux qui ne pouvait pas payer son écho et fit ainsi la fortune de cette femme. Рецепт этих котлет был дан хозяйке несчастным французом, который не мог внести плату и таким образом сделал целое состояние этой женщины. Nous partageons le goût de l'empereur, les côtelettes à la Preobrajensky qui mériteraient de figurer sur la carte des meilleurs restaurants. Nous partageons le goût de l'empereur. Les côtelettes à la Preobrajensky qui mériteraient de. Глагол mériter стоит в кондициональ présent, условное наклонение, которое выражает предположение, возможность. Figurer. Sur la carte. Des meilleurs restaurants. Nous partageons le goût de l'empereur, les côtelettes à la Preobrajensky qui mériteraient de figurer sur la carte des meilleurs restaurants. Мы разделяем вкус императора, котлеты по-преображенски, которые достойны быть в меню лучших ресторанов. Если вам понравилось мое видео, подписывайтесь на мой канал. Merci et au revoir.